Мы начинаем презентацию Экзитпула, сделанного центром аналитическим центром университета, по состоянию на 28 последние основные цифры, которые были получены уже в ходе проведенного исследования. По результатам Экзитпула на этот момент партия блок Петра Порошенко набирает 20, 30, 23 и процента. Политическая партия «Народный фронт» 18,2. Политическая партия «Объединение Самоконеч» 10,1. Радикальная партия «Олега Ляшков» 7,28. Политическая партия Всеукраинское объединение байки 6,37. Политическая партия «Всеукраинское гражданское объединение Заступ» 5,73. Политическая партия «Оппозиционный блок» 5,46. Политическая партия Всеукраинская объединенная свобода 5%. Далее будет партия Сергея Тигибка Сильная Украина 4,73%. Коммунистическая партия Украины 4,46%. Политическая партия Громадянская оппозиция Анатолия Гриценко 4,09%. И правый сектор 1,82%.